Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня хочу поделиться с вами рецептом заливного пирога без духовки на сковороде с вкуснейшей начинкой из кабачков, зеленого лука и яиц. Пирог простой в приготовлении, из доступных продуктов, а какой он получается ароматный, сочный, вкусный. Тесто воздушное, пышное. Уверена, будете готовить такой пирог часто по просьбе ваших родных. Для приготовления начинки мне понадобится для рецепта я использую цукини. Конечно, сюда прекрасно подходят и кабачки. Если хотите, их можно натереть либо на крупной терке. Я же цукини порежу полосками. Хочу, чтобы они чувствовались в начинке. Если кабачки уже старые, их можно очистить от кожицы и удалить внутри семена. Я цукини не очищаю. Я заранее поставила кипятиться воду. Добавляю соль и отправляю сюда порезанные цукини. Теперь жду, когда вода снова закипит. Я отвариваю цукини просто, чтобы они стали мягче и из них ушла лишняя влага. Вода закипела, достаю цукини в сито. Режу зеленый лук. Лук я слегка притушу вместе со сливочным маслом. Поставила разогреваться кастрюлю. Конечно, можно это делать и в сковороде. Мне просто удобнее делать в этой кастрюле. И выкладываю сюда лук. И плиту фактически сразу я выключаю. Мне не надо, чтобы лук слишком сильно приготовился. Просто чтобы он стал мягче и из него ушла горечь. Сразу добавляю немного соли и черный перец. Снимаю с плиты. Кубиками режу яйца. Теперь соединяю все ингредиенты вместе. К луку добавляю отваренные кабачки. У меня в данном случае цукини. Добавляю яйца и хорошо перемешиваю. Обязательно надо попробовать начинку на вкус. Я добавляю немного соли. Также добавляю чайную ложку сушеного чеснока и немного смеси итальянских трав. Конечно, вы можете использовать любые специи, какие вам нравятся. Перемешиваю. Начинка готова. Для приготовления теста мне понадобится в миску разбиваю яйца. Для рецепта я использую яйца среднего размера. Вес одного яйца со скорлупой примерно 60 граммов. Добавляю соль, перемешиваю. Тесто здесь такое простое и очень вкусное. Рекомендую его попробовать. У меня на канале уже очень много рецептов заливных пирогов. И это еще одно тесто, и мне кажется, оно очень удачное. Добавляю кефир. Добавляю сметану. Я использую жирную сметану, 25%. Кстати, все ингредиенты для теста должны быть теплыми, комнатной температуры, поэтому лучше всего заранее достать и сметану, и кефир, и яйца из холодильника. Вливаю растительное масло без запаха. Перемешиваю до однородности. Просеиваю муку и разрыхлитель для теста. Перемешиваю все до однородности. И тесто готово, буквально за пару минут. И сегодня мой пирог я буду выпекать на сковороде. Диаметр 26 сантиметров. У меня сковорода с хорошим толстым дном и покрытием. Но все равно сверху я выстилаю пергаментную бумагу. Так проще потом пирог будет переворачивать. Бумагу я ничем не смазываю, она у меня хорошего качества. И сковородка обязательно должна быть с хорошей плотной крышкой. Выливаю примерно половину теста и распределяю ровным слоем. Теперь сверху выкладываю начинку. Также распределяю ее ровным слоем. Начинка получается такая вкусная, ароматная. Уверена, когда вы попробуете эту начинку, будете с ней готовить пироги. Это очень вкусно.
И теперь сверху распределяю вторую часть теста. Закрываю начинку. Я включила плиту на минимальный нагрев. Я надеюсь, на камеру видно. Ставлю сковородку, закрываю крышкой и на минимальном огне готовлю примерно 20-25 минут, чтобы пирог подрумянился. Сверху на крышке будет образовываться конденсат, поэтому я ее периодически буду поднимать и быстро вытирать этот конденсат салфеткой. Быстро поднимаю крышку, убираю конденсат. Посмотрите, как пирог уже высоко поднялся. У меня сейчас прошло где-то 20 минут, и я хочу посмотреть пирог. Вот здесь вот с краю немножечко отодвигаю тесто и смотрю. Вот он у меня уже подрумянился. И как видите, вот эти вот края, они тоже уже без сырого теста. Сырое тесто здесь осталось только посередине. И теперь, наверное, такой самый сложный момент в приготовлении этого пирога на сковороде. Надо его перевернуть. Для этого я сейчас беру пергаментную бумагу. Накрываю пирог, прямо вот так вот плотно приклеиваю бумагу к тесту. Беру тарелку чуть меньшего диаметра, чем сковорода. Накрываю сверху. И теперь быстрым движением переворачиваю. Посмотрите, вот такая красота получается. Я сейчас сразу снимаю вот эту пергаментную бумагу сверху, а пирог возвращаю в сковородку. Просто стягиваю его с тарелки. Ставлю на плиту. Закрываю крышкой и готовлю еще примерно 10-15 минут. Мой пирог вот так хорошо поднялся. И вот здесь в середине, как видите, он тоже вот хорошо вырос. Это говорит о том, что он уже хорошо пропекся. Мой пирог снимаю с плиты. Вот так красиво подрумянился со второй стороны пирог. И я его перекладываю на тарелку. И, конечно, сразу горячий пирог я разрезаю. Такие заливные пироги можно есть и горячими, и холодными. Они вкусные в любом виде. Но, конечно, сейчас стоит такой аромат, что дождаться, когда пирог остынет, совсем нет сил. Поэтому я его разрезаю и будем пробовать. Сверху сейчас хрустящая корочка. Вот такой красавец получился. Пышное тесто, много-много сочной начинки. Я желаю всем приятного просмотра и приятного аппетита. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, делитесь им с друзьями. И, конечно, подписывайтесь на мой канал Люда Easy Cook, чтобы не пропустить новые интересные рецепты.